Так, сегодня я буду играть с своим песком. Точно! Мне же надо литературу точно. Ладно. А позже доиграю. Ну вот. Розинки а опять нет. Устраиваем конкурс. Кто из нас будет все лучше? Целых три участника. Это лягушка. Вам не зовут Клава. Ну да, Клава. Ты пони. Я не пони. Меня зовут. Кристалл. Кристал. Ну и я песик Бобик. Наверняка выиграю я, Кристалл. Не быть бы мне самой прекрасной а королевской бой. Потому что она самая красивая. Прекрасная королева. Наверняка я выиграю. А вы все Нет. Вот увидите, вы выиграю я. У меня тоже есть свои способности. Я тоже могу победить. Я буду точно первым. А вот и нет, буду я, я выиграю, мне будет а все по барабану. Но зато мы знаем, что лягушка не победит точно. Ну да. Но я тоже хочу победить. Так и честно я тоже выиграю. А вот и нет, а вот и нет, выиграю я. Нет, я. Я тоже могу. <свы> <свы> ну вот. Мы определились, кто лучше создает себе свой замок. А вот увидите, я буду лучше всех. А вот и нет. Я. А вот и нет. Самый лучший. Это я. Ты будешь тут стоять, ты, ты, ты здесь. Ты пускай тут, а я буду тогда вот здесь. Вот видите, как я выигрываю. Это мой замок. С лесенкой такой длинной штучкой. Интересно, выиграю ли я? Как мне нравится мой замок? Интересно, выиграю ли я? Что бы мне бы такого бы построить? Придумаю. Для начала посмотрю, что там у остальных поечек. Вау! Это очень красивый замок. Старался. Спасибо большое. Хочешь, я тебе помогу? Еще чего? Мне не нужна помощь твоя. Я сама знаю, что мне надо. Ух ты, Лесенка, прекрасно. Где ты нашла такую фигурку? Где он такую фигурку нашел? Ты же прекрасно, это красиво. А я не знаю, хочешь, я тебе тогда помогу? А вот и нет, я сама все могу. я тогда... Ты вон что, посмотри, какие там есть места. А, так я их уже видела. Не, сломаю я ее замок. Пускай ходит и радуется. Это звук к обычному песку. Вот и все. Так ей и надо. Где мой замок? Я не знаю, но вот свой замок я уже закончила. Мой замок. Что, лягушечка, Клава, ты что еще ничего не построила? Да нет, Бобик, я построила. Она забрала мой замок, мою идею, а мой сломала. Хм, давай я тебе помогу. Конечно, помоги. Хм, давай-ка построим Должна нам уж помочь построить замок. Еще чего, я тут королева, и ничего я строить здесь не буду. Хм. Я выиграю первое место. Ну, хотя бы замок. Он очень красивый. Если мы сделаем как у тебя, как у нее, то он посчитает, то, что кто-то у кого-то заделывал. Так, да, так как ты нечестно и неохота. Ну да, а так мне нравится твой замок и к Идем главное построим новый для тебя. Это мой замок. Интересно, кто же победит? Ну, однозначно, первое место за моим нет, дорогой. Это я, это я. Не это Глава. Что? Ай. Это я. Второе место. Ну, наверное, уже я. Бобик! Ура, это я! Ну а третье место вредная пони. А -а -а. Но это нечестно. Мне мой песик этот помогал Бобик. И поэтому мне кажется, то, что этот приз главный. Ленточку на самой главной постройке замка и этот большой песок миски я дарю своему другу песику Бобику. Ведь в этом он мне тоже помогал. Давай, идем будем в нем играть. <с <navy> <с <if you can't -ibles> это так весело. Спасибо тебе. Да это тебе спасибо. Без тебя я бы не победила. Поставим все свои, наши замки вот сюда, в уголок. Для красоты. Лучше давай их уже сломаю. Ха-ха-ха, это так весело, да? Мне очень нравится. Ребята. А? Извините меня, пожалуйста. Можно мне с вами поиграть? Но я не тебе разрешаю. Но, видимо, первая она бы не разрешила. Да я бы... Да я бы... Правда? А, заберите. Все, но я бы я, я разрешила, я бы вам не разрешила, не простите. Пожалуйста, я очень хочу играть с вами в этом прекрасном чудо-писке. Как ты думаешь, для третьего у нас найдется место? Ну, думаю, да. Спасибо вам большое. Так весело. Да. Ты такая добрая, и ты добрая. <смех> Эй! <смех> <смех> это же весело, да? Мне что говорили? <смех> <смех> Видите, ребята, быть добрым – это здорово. <laughs> да, ты прав. Да. Так, фу, с этой литературой разобралась. Хм. А как вы сюда попали?